Так, здравствуйте еще раз. Шестерня, тут ремонт как бы по соседей. Шестерня вот лопнула. Как бы снимал до этого видео там по поводу, что тарахтит, почистил все. Здесь снял шестеренки. Купил вот таких вот 3 штуки. Сейчас поставлю их сюда. Поставлю, закреплю скобочками. Потом смазкой смажу. Вот купил 3 шестеренки. Ну, их сравнивал, то есть по зубчикам считал. То есть все, как бы все совпадает. Единственное, что у меня железная здесь основа. Да, соседи, честно говоря, целый день молчали, сейчас затарахтели с ремонтом. Так что извините за это самое, за спецэффект. То есть на железной основе, но не нашел я таких. Вот такую вот шестерню я 3 штуки взял. Со скобочками, вот с такими, потому что старые скобочки вот такие. Эти шестерни оставлю на запас. То есть сейчас поменяю их. Поставлю туда. И посмотрим. Ну, умные дядечки сказали, что магниты, может быть, неоновые вот эти, или как они там называются, магниты вот там внутри, то есть они отстали. Но я отверткой попробовал, вроде бы все нормально. То есть здесь почистил, здесь почистил, здесь почистил. Смазка. Я купил давно уже смазку. Вот смазка специальная для этих целей. То есть дальше буду снимать. Сейчас, секундочку, подождите. На старых подшипниках был вот фиксатор. Как бы, чтобы оно вверх не шло. То есть вниз не опускалось. А здесь фиксатора нету. Здесь фиксатора нету. Но вверх оно не пойдет. А вниз. По идее, вниз. Ну, понадеемся, что как бы наши братья-китайцы сделают нормально. Но фиксатора здесь нету. То есть второго. Наоборот, ставить, как бы не считаю это правильным. То есть ставлю вот таким образом. Вот. Дальше. Сейчас поставлю ограничительные кольца вот эти вот. У меня не было приспособления. Я с плоскогубцев сделал, с таких вот носики он спилял. Сейчас поставлю вот эти ограничительные кольца сюда. Ну а так с помощью вот таких вот плоскогубцев переделанных. Ставлю фиксаторы вот эти вот. Один поставил, сейчас еще поставлю. Поставил кольца ограничительные. Эти оставил на запас, одну как образец с треснутой. А так у меня на канале там есть видео, как тарахтело. Ну вот она шестеренка, видите, рассыпалась. Ну, кто-то мне говорил, неоновые магниты вот там вот, или как они называются, забыл. Сейчас посмотрю, секунду. Правильно говорить, необиевые магниты. Необиевые магниты. Ну, там умные ребята мне как бы посоветовали, что там может отклеился, на эбоксидку садить. Но я попробовал отверткой, как бы, то есть все вроде бы держится. То есть шестеренку как бы я показал уже, то есть вот она лопнутая. То есть и кусочек был. Там все почистил. Сейчас смажу шестерни вот здесь, вот этой смазкой, которую я заранее покупал на Алиэкспресс. Ну, она вон шестерня нарисована, и огонь, там, что термостойкая, там, и так далее. Угу. Дальше, сейчас буду дальше снимать. Так, смазка АТ-11. Ну, в интернете посмотрел, это смазка используется
Например, шестерни, резиновые, уплотнительные и подшипники. То есть высокотемпературных узлов, подшипников и так далее. В частности, термопленок и оптических устройств. Она обеспечивает надежное скольжение, защиту от влаги и коррозии при температурах до 300 градусов. Так что сейчас буду смазывать. Еще один нюанс. Вот этот шестерни, когда снимал вот оттуда, то есть там как бы ребята советуют там кувалдой, не кувалдой, там молотком, там оно сразу соскочит. У меня не соскочило. Я делал съемник самодельный, хотя можно было купить, но не захотел, потому что у нас дорого. На Алиэкспресс я закажу в следующий раз. То есть, чтобы был в хозяйстве. То есть, снимал съемником, потому что кувалдой не стал. Мне жалко стало моего друга, моего коня. Почему? Потому что он мне много радости несет. И чтобы его молотком лупить, это не есть хорошо. И там много комментариев всяких, там, горяну огнем, там, и все, и все. В основном люди пишут, у которых нету электровелосипеда. Потому что у меня электровелосипед — это любовь навсегда. Это радость. И с детьми катаемся, и вообще полное удовольствие. Так что чиним друга. Чиним друга. Я думаю, все будет хорошо. Надеюсь. Ну, при условии, если магниты на самом деле не отстали. То есть, если отстали, нужно будет еще раз разбирать и, соответственно, клеить на эбоксидку. Но не захотел. Я отверткой попробовал. Не получилось, то есть как бы не видно ничего. Смазал вот здесь шестерни, вот. Смазал вот там рейку зубчатую. И смазал вот там вот тут шестерню. Сейчас буду одевать это на место, ставить и дальше снимать. И еще очень важно, как бы, если разбираете что-то, запоминайте последовательность. Либо записывайте видео, то есть, чтобы не забыть там какую-нибудь шайбочку, ограничительное кольцо или что-то еще. Поставил на место, но прежде чем ставить, там шпонку направил правильно, чтобы было шестерни, чтобы совпали. Ну и немножечко подстучал деревяшечкой. Не так, как наши шахтеры пришли с помощью молотка и какой-то матери, то есть все сделали, нет. Чуть-чуть подстучал, оно село на место. Сейчас ставлю ограничительное кольцо, вот это вот стопорное. Поставил. И, соответственно, возвращаю все обратно. Тут есть еще один маленький нюанс. Вот здесь болты. Может быть, кто-то обращал внимание, не обращал внимания. Они есть с краской. Есть красная краска, это фиксатор резьбы. А есть эта красная, это которая только с помощью фена или с помощью чего-то, то есть нагрева сумасшедшего, то есть оно скручивается, потому что оно не снимешь. А синие это фиксатор резьбы, который скручивается, ну, с большей нагрузкой. Здесь все винты, болты были закручены синим цветом, я сейчас покажу. Вот, обратите внимание, на них, сейчас лампу я... Видите, синий цвет сейчас. Ну вот оно видно, видите? Вот, видите? Это специальный фиксатор резьбы. Ну тут, видите, по капельке мазали всего-навсего. И еще тут что получилось? Я взял китайский набор ключей. Сейчас я покажу. И вот я пробовал крутить его. И видите, я аж расстроился, думал, что сверну шею здесь вот тут. Сверну фаски, то есть потом поискал у себя старый завалявшийся ключ, он оказался фирменным. Вот он, мой старичок, и он легко с ними справился, то есть старый ключик меня выручил, то есть вот тут металл, соответственно, хороший сейчас. Вот он. То есть им я откручивал, а китайский не взял, не смог. Все, сейчас ставлю все на место и дальше продолжаю видео. Тут же, соответственно, опять, когда вставляете, то есть главное, чтобы зубчики попали, чтобы вы шестерни свои не свернули. То есть как-то прокручиваете, там вертите, крутите, то есть как бы, чтобы без дурака, то есть чтобы
не лупить тут, что попало, чтобы оно, вы когда ставите, шестерни свернули. На удивление стало свободно. То есть кручу как бы вот завал и слышу, как шестерни там работают внутри. То есть нагрузку слышу, что работает. Все, попал я, все правильно. Дальше собираем. Хотел поменять тормозной диск, но взял не тот. Ошибся. То есть на Алиэкспресс покупал. Ладно, пока старый оставлю. Надеюсь, что я его не согнул. Все болты, которые я трогал, подкрутил. То есть здесь, там. Сейчас буду ставить колесо. Опять же, на моем велосипеде колесо должно быть спущенным. То есть если оно спущено, я его поставлю. Если надуто, я его не поставлю. Ну, последовательность там... Я просто не уверен, что нужно вам показывать. То есть, как бы сам. Единственное, что я цепь снимаю с этого самого, с шестеренки. И потом одеваю, потом накручиваю, ставлю. Все, дальше буду снимать чуть позже. Так, поставил я колесо на место. И дальше сейчас буду зажимать все и смотреть, что и как дальше. Так, друзья, поставил я колесо, как бы все закрепил. Честно скажу, даже испытал, но я хочу, чтобы вы порадовались тоже вместе со мной. То есть магниты на месте, все на месте. Шестеренка тарахтела, кусочек там внутри болтался, я его убрал. И соответственно, вот он звук. Сейчас я попробую сам. Хотя у меня есть помощники. Слышите? Вот так вот. Все великолепно. Все. Спасибо огромное. Колесо сейчас накачаю. А так, на канале есть видео. То есть, как он тарахтел. И как бы шорсы там у меня на канале. То есть, ну, я думаю, вы найдете и других, кто тарахтит там. В общем, шестерня была поломана. Вот это вот. Я поменял. От чего это у меня произошло? Мы с детьми любим кататься. То есть я беру двух дочерей, сажу одну спереди, одну сзади. У меня есть большое седло, я такое здесь ставлю, большое, такое двойное, вот здесь вот до сюда аж оно вот такое двойное. Ну там тоже есть на видео, то есть есть на канале видео. И мы вдвоем садимся. Дочка одна спереди, одна сзади и я, соответственно. И общий наш вес в районе 140 килограмм. Но тут вопрос в старте. То есть нельзя стартовать. Стартовать нельзя резко. То есть педальками помогайте, если тяжелые сильно. И еще страшно в гору. Вот когда вы в гору, когда он грузнет, когда он еле тянет. То есть нагрузка идет сумасшедшая на шестерни. То есть нужно, если в горочку, то есть нужно либо разгоняться хорошенько, либо половину груза снимать. То есть либо менять периодически шестерни. Ну, я как бы эти оставлю на запас себе шестерни. И куплю еще, потому что эти я взял относительно дорого. Ну, как бы я нашел в городе у нас, как бы, и они мне более-менее понравились. Посмотрим, как они будут ходить. Смазка, соответственно, вот это вот специальная. Т11 или как там оно называется, вот здесь тут. Есть, я покупал, тоже заказывал. То есть, ну а так, всем удачи, чтобы у всех все было хорошо, чтобы мир был во всем мире. То есть, так что, и еще там злопыхатели, которые тут гадости пишут, они просто не имели велосипеда и не знают, что это такое. Когда ты на работу ездишь на нем, когда ты с детьми отдыхаешь, когда перед тобой все есть. И мало того, тебе за это ничего не платить не нужно. Ни бензин, ни расходники, то есть копеечное все, понимаете, все. А так я же говорю, не нарадуюсь от своего коня. Так что починил я коня, починил дрова. Всем удачи, мира и добра.